свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Добрый день, добрый день, добрый день. Слава Богу. Рад приветствовать каждого, кто здесь, и те, которые онлайн смотрят. И на самом деле это настоящее благословение быть в Доме Божьем. И с каждым разом ты понимаешь, как Давид говорит, что возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в Дом Господень. Иногда ты это не осознаешь, но когда, знаете, какие-то события происходят, и что у нас не было возможности собираться, и теперь снова мы можем как церковь собраться в этом здании, это на самом деле настоящая радость, просто сердце ликует. Слава Богу. Просто давайте просто будем молиться сейчас. Будем благословлять имя Господа. Будем благословлять это собрание. И пусть вся слава будет Господу. Аллилуйя, Господь Иисус, спасибо Тебе. Превозносим имя Твое, превозносим Тебя, Иисус. Превозносим Тебя, Царь Царей. Благословляем имя Твое, Господь Иисус. Благословляем Твой престол. Благодарим Тебя, Господь, за Твою благость. Благодарим за благодать в действии. Аллилуйя. Благодарим за силу Божью в действии. Аллилуйя. Благодарим за любовь Божью в действии. Аллилуйя. Благодарим за чудеса Божьи в действии. Аллилуйя. Благодарим, Господь, за оправдание, за праведность, в которую мы ходим, за праведность Божью в нас. Аллилуйя. Спасибо за это время, спасибо за это собрание. Господь, мы превозносим Тебя. Да, мы превозносим Твое прекрасное имя. Мы превозносим Твое великое имя. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе за Твое присутствие. Господи Божий, мы благословляем сегодняшнее собрание. Мы благословляем каждого, кто, Боже, смотрит онлайн, каждого, кто здесь, на этом месте. И мы просим, Господь, чтобы рука Твоя благодеющая, чтобы Слово Твое, Господь, оно коснулось каждого, чтобы Твое Слово могло коснуться каждого из нас во имя Иисуса Христа. Отец, мы благословляем наш город, мы благословляем нашу страну, мы благословляем Божью власть, и мы провозглашаем господство Иисуса Христа. Спасибо Тебе. Мы говорим: Иисус, Ты Господь, Ты на троне. Аллилуйя. Иисус Христос, Ты Господь, и Ты царствуешь. Благодарим Тебя, Господь. Превозносим Тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. И мы будем славить нашего Господа. Аллилуйя. Он достоин всей славы и всю честь. Аминь. Я знаю, кто со мной. Я знаю, кто со мной. И я знаю, кто есть мой Бог. И я знаю, что вокруг меня просто воинство ангелов. Вокруг себя воинство ангелов, которые защищают и охраняют тебя. Аминь. О, Твой Господь сильный, Твой Господь всемогущий, Твой Бог великий, Твой Бог благословляющий, Твой Бог творящий чудеса. О, Твой Бог целитель, Твой Бог любящий папочка, который обнимает тебя, который любит тебя. О, спасибо тебе, папочка, за Твою любовь, за Духа Святого, который живет в нас. Ты настолько близко к нам. О, Бог, Ты настолько близко к нам. Мы благодарим Тебя, папочка. Величие царя, святость и красота, радуйся, земля, радуйся, земля. Он сокрушает зло, мой Бог, Творец всего.
трепещут силы тьмы от голоса Его. Велик наш Бог, Ты пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Начало и конец, Он вечности Отец. Им дышим и живем, им дышим и живем. Отец, Иисус и Дух. Скажи, Он Бог и Он мой друг. В Нем сила и покой, Он верный агнец мой. Велик наш Бог, Ты пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Велик наш Бог, Ты пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Превыше всех имен, достоин только Он. Сердца поют, как велик наш Бог. Превыше всех имен, достоин только Он. Сердца поют, как велик наш Бог. How great is God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Combien Dieu est grand, combien Dieu est grand, chante-le, combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand, combien Dieu est grand, chante-le, combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Велик наш Бог, Ты пой со мной, велик
наш Бог, пусть видят все велик, как велик наш Бог. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шира баба бороло, синдоро бобро, сара баба бидара босоя. Аллилуйя, шингара баба бидара бороло со. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Shingara baba bidara baba, soriara baba bidara deya. Alléluia, Alléluia. О, благодарим Тебя, Иисус, Oh, nous te remercions, Jésus, за Твое присутствие среди pour ta нас, présence au milieu de nous, за Твою любовь, pour ton amour, за Твою праведность. pour ta justice. Господи Боже, Seigneur Dieu, говори нам Духом Своим Святым. parle au travers de l'Esprit Saint en nous. Прикоснись к нам силой Своею. Touche chacun d'entre nous par ta puissance. И пусть имя Твое прославляется на этом месте и через нас. Et que ton nom soit glorifié dans cet endroit et au travers de nous. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les autres. Это настоящее счастье, настоящая радость знать, что во Христе у нас есть большая семья. Et c'est une grande joie de savoir qu'en Christ, nous avons une grande famille. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Спасибо, что Ты сделал нас своими детьми. Merci que tu as fait de nous tes enfants. Теперь Иисус Христос, наш старший брат. Merci, Jésus. Merci. Maintenant, Jésus-Christ est notre grand frère. Благодарим Тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Merci. Отец, за такого брата. Прекрасно быть в Доме Божьем. Et c'est merveilleux d'être dans la maison de l'Éternel. Благодарим. И я очень рад видеть каждого из вас. Je suis très content de voir chacun d'entre vous. И могу даже честно сказать, что даже соскучился. Je peux même dire en réalité que vous m'aviez manqué. Правда. La vérité. Правда. Знаете, к каким-то вещам мы привыкаем, и потом, знаете, мы начинаем осознавать, что мы имели самые лучшие люди в мире. Parfois, nous sommes familiers à certaines choses et quand ces personnes nous manquent, on pense que c'était des meilleures personnes au monde. Аллилуйя. Alléluia. И буду делиться словом с нами. Et je veux partager la parole de Dieu avec nous. И просто будь открыт. Я уверен, и что Бог, Он проговорит также в твое сердце, так и в мое сердце. Et sois ouvert, je sais que le Seigneur va parler à ton cœur et va parler également à mon cœur. Потому что Бог любящий. Parce que Dieu, c'est celui qui aime. И Бог знает нас намного лучше, чем мы сами себя можем знать. Dieu nous connaît plus que nous-mêmes nous pensons nous connaître. Аллилуйя. Alléluia. Итак, название моей темы сегодня. Le thème de ma prédication aujourd'hui, Никто, кроме нас самих. personne sauf nous-mêmes. Никто, кроме нас самих. Personne sauf nous-mêmes. И Бог действительно действует в интересах своих детей. En réalité, Dieu agit sur l'intérêt de ses enfants. И Он любит тебя. Et il t'aime, И, конечно же, и меня. et bien sûr qu'il m'aime aussi. И то, о чем я буду сегодня говорить, Ce dont je vais partager aujourd'hui, написано в послании Римлянам 8 главу, il est écrit dans l'Épître aux Romains, le chapitre 8, с 31 стиха. à partir du verset 31. И когда мы читаем послание Римлянам 8 главу, Et quand nous lisons l'Épître aux Romains, le chapitre 8, мы понимаем, что там речь идет, там говорится об оправдании, там говорится о Духе Святом, который, когда мы молимся в Духе Святом, когда Дух Святой ходатайствует за нас. et on comprend que là-bas, on parle de la justification, on parle de l'Esprit Saint, quand nous prions, quand l'Esprit Saint prie pour nous. То есть, знаете, апостол Павел недвусмысленно показывает нам, что на самом деле Бог, Он призвал нас, Он любит нас. Et l'apôtre Paul, au travers de cette épître, nous montre que Dieu nous aime et Dieu nous a appelés.
I tekst который я читаю, Et le texte que je vais lire, я начну с 31 стиха. je vais commencer avec le verset 31. Повторяю, глава 8, Римлян. Je répète l'épître aux Romains, le chapitre 8, le verset 31. Что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего? Кто будет обвинить избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога. Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божьей? Скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч? Как написано, за тебя умерщвляют нас всякий день, считают за овец, обреченных на заклание. Но все это преодолеваем силой возлюбившего нас. Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не сможет отлучить нас от любви Божьей во Христе Иисусе, Господе нашим. Аминь. Amen. Que dirons-nous donc après cela? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Lui qui n'a pas épargné son propre Fils, mais qui l'a livré à la mort pour nous tous. Comment avec lui ne nous donnerait-il pas toutes ces choses? Qui accusera des élus de Dieu? C'est Dieu qui les justifie. Qui les condamnera? Le Christ est mort, bien plus il est ressuscité, et est à la droite de Dieu, il intercède pour nous. Qui nous séparera de l'amour du Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? Selon qu'il est écrit, à cause de toi, tout le jour, nous sommes livrés à la mort et nous regardent comme des brebis destinées à la boucherie. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Car j'ai l'assurance, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni les auteurs, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, dans le Christ, Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Amen. Итак, в И этом voilà. тексте мне хочется остановиться на три отличных друг от друга вопроса, но все же эти вопросы, они одинаково важны для нас. Et dans ce texte, j'aimerais m'arrêter sur trois passages qui posent des questions, qui sont des questions semblables par rapport à nous, ce qu'on va voir. Я выделил из этого отрывка три основных вопроса. De ce passage biblique, j'ai pris trois questions principales. Первый. La première question, Если Бог за нас, кто против нас? si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Второе. Кто будет обвинять избранных Божьих? Deuxième, qui accusera des élus de Dieu? И третье. Кто отлучит нас от любви Божьей? Troisième, qui nous séparera de l'amour du Christ? Итак, эти вопросы, они важны. Vous voyez, ces trois questions sont importantes. И когда Павел задает вопрос, Et quand Paul pose la question, кто может пойти против тебя или против меня? qui peut aller contre toi et ou contre moi? Он не имеет в виду, что у нас нет больше врагов или нет больше трудностей. Il ne veut pas dire que nous n'avons plus d'ennemis ou bien nous ne rencontrons plus de difficultés. И он, когда он говорит, он как бы в этом вопросе нужно посмотреть, что он не хочет узнать наше мнение, фактически. Et vous regardez, dans cette question, il n'a pas besoin de connaître notre compréhension. par Это rapport то, что à мы cette question. называем риторический вопрос. C'est ce que nous appelons une question rhétorique. То есть, наоборот, он хочет, чтобы они поняли его мысль. En réalité, il veut qu'ils comprennent sa pensée. Он как бы говорит другими словами, En d'autres mots, c'est comme s'il disait, остались ли те, кого можно считать нашими врагами?
Est-ce qu'il y a eu des gens qui sont demeurés, qui sont restés, qu'on peut appeler nos ennemis? Могут ли враги одержать победу над нами, Est-ce que les ennemis puissent avoir la victoire sur nous если Бог за нас? si Dieu est avec nous? Если Бог за нас, это не в смысле сомнений, а если нет. Это утверждение, это другими словами, он говорит, так как Бог за нас, то кто может быть против? Et quand il dit si Dieu est pour nous, ne veut pas dire est-ce que Dieu est avec nous ou pas. Non, il veut dire que si Dieu est pour nous, qui peut être contre nous? On peut dire, étant donné que Dieu est pour nous, qui donc peut être contre nous? Parce que quand box nam, кто может быть против нас? Amen. Amen. То есть это не вопрос, а вдруг Бог против меня, вдруг Он не за меня. C'est pas une question est-ce que Dieu est avec moi ou bien il est pour nous ou bien non. Бог за тебя. Dieu est pour toi. И апостол Павел приводит аргумент. Et l'apôtre Paul apporte ici un argument. Он говорит, тот, который сына своего не пощадил, но предал его за всех нас. Il dit celui qui n'a pas eu pitié a retenu son fils qu'il a donné pour nous. Апостол Павел, он утверждает, что Бог не пощадил сына своего. Il confirme ici que Dieu n'a pas eu pitié de son propre fils. И слово здесь, которое переведено как «пощадит», это то же самое слово, когда Бог говорил с Авраамом. Et le mot qui est utilisé ici, c'est le même mot que Dieu avait utilisé avec Abraham. Когда Бог говорил Аврааму принеси Исаака в жертву. Et quand Dieu avait demandé à Abraham d'apporter Isaac en offrande. И Авраам поступил верой, он принес, они пришли на горе, и он был готов, но Бог остановил его. Et Abraham a apporté l'enfant là où le Seigneur avait dit de l'apporter en offrande, mais Dieu l'a arrêté sur cette montagne. Потому что Богу не нужны человеческие жертвы. Parce que Dieu n'a pas besoin d'une offrande humaine. Amen. Amen. И то же самое слово, потом Бог говорил Аврааму. C'est le même mot que Dieu avait dit à Это Abraham. Бытие 22:12. Написано такие слова. Теперь я знаю, что боишься ты Бога и не пожалел. C'est le livre de Genèse 2, 22, là où il dit « Maintenant je sais que tu aimes Dieu et que tu n'as pas retenu ce qu'il t'a demandé. Он говорит, ты не пожалел сына своего, единственного твоего для меня. C'est Genèse 22:12. Genèse 22, 12. То есть, знаете, Авраам, Vous voyez, Abraham, он намеревался сделать то, что Бог фактически сделал. il avait l'intention d'accomplir ce que Dieu avait factiquement fait. Авраам намеревался. Il avait И l'intention de потому le то faire. же самое слово здесь написано, что тот, который сына своего не пожалел. Voilà pourquoi la parole qui était dit ici, que celui qui n'a pas eu pitié de porter main à son fils, И Иисус умер за всех нас. Как же теперь с Ним не дарует, с Ним с кем? С Иисусом Христом. Как же теперь не дарует нам и всего? Jésus est mort pour nous tous. Comment avec lui nous pas donner ce que nous avons besoin? Поэтому принцип очень прост. Voilà pourquoi le principe est simple. Если Бог смог своего Сына отдать, Si Dieu a pu donner son fils unique, который самый дорогой, qui est la chose qui est le plus valeureux pour lui, как же нам не дать то, что намного, меньше? comment de ne pas nous donner des choses qui sont beaucoup plus simples en valeur? Если ты в состоянии мне подарить $100, Si tu as la capacité de me donner, de s'aimer en moi $100, я допускаю, что ты можешь мне дать $5. et je peux par conséquent accepter que tu peux me donner $5. Вы понимаете, сама мысль. То есть Comprenez Бог l'idée? дал уже сына. Dieu a déjà donné son fils. То, что есть самое большое, самый дорогой, который у него есть. C'est ce qu'il y a de plus grand, c'est ce qu'il y a de plus valeureux qu'il pouvait avoir. А как насчет, простите, для Бога это мелочи, для нас, возможно, это вещи важны, но как насчет наших с тобой мелочей? Et s'il faut bien voir, à plus forte raison, pour toi et moi, nos besoins, oui, pour nous, ce sont peut-être pour des grands besoins, mais pour Dieu, peut-être, ce sont des petites choses. Amen. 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 Итак, вопрос был здесь. Et la question qui était ici, Если Бог за нас,
Kto protiv nas? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ja говорю, что название моей темы «Никто, кроме нас самих». Je disais, le thème de ma prédication aujourd'hui, personne sauf nous-mêmes. Апостол Павел показывает, L'apôtre Paul est en train de montrer что нету вообще нету ничего такого, который могло быть против тебя. Почему? Ну, потому что Бог за тебя. Другими словами, нету ничего, который может одолеть тебя. Так как Бог за тебя, Бог за нас. L'apôtre Paul est en train de montrer ici qu'il n'y a absolument personne, il n'y a absolument qu'une situation qui peut te vaincre parce que Dieu est pour nous. Amen. Amen. И если бы можно было дать какой-то ответ на этот вопрос, Et si on pouvait donner une réponse à cette question, то вопрос будет именно, ответ будет именно название моей проповеди. et la réponse sera le thème de ma prédication. Никто, кроме нас самих. Personne sauf nous-mêmes. Ибо ты сам против себя, я сам против себя. Враг человека, он сам прежде всего. Parce que toi-même, tu es contre toi, moi je suis contre moi-même. L'ennemi de l'homme, c'est l'homme lui-même. Все, что вокруг, Библия говорит, что Бог уже победил. Tout ce qui est autour, la Bible déclare que Dieu a déjà le dessus, la victoire sur ça. Но так как мое я, это я внутри себя, Comme j'ai encore mon moi qui est à l'intérieur de moi, только я могу позволить себя самого победить самого себя. И il n'y a все. que moi qui peux me permettre moi-même de me battre moi-même. Другими словами, со стороны Бога En d'autres mots, du côté de Dieu, все уже решено. tout est déjà résolu. Все уже решено. Tout est déjà résolu. Никто не сможет. Personne ne peut. Не потому, что ты такой классный или сильный, или я. Потому что Бог за тебя, Бог за меня, Бог за нас. C'est pas parce que tu es bon, tu es beau, tu es belle, tu es puissant. Non, c'est parce que Dieu est pour toi et pour moi et pour nous. Не потому, что ты не ошибаешься, не потому, что ты не грешишь. Нет. Потому что Бог за тебя, и все. C'est pas parce que toi tu ne te trompes pas. Non, c'est parce que Dieu est pour nous. Amen. Amen. Бог за тебя, Бог за меня. Dieu est pour toi, Dieu est pour moi. Это очень важно, когда Бог сражается за тебя. Vous savez, c'est très important quand Dieu combat pour toi. И когда, допустим, если мы можем взять пример из Библии, допустим, когда Давид, он стоял перед Голиафом, Et vous savez, quand on peut prendre un exemple dans la Bible, quand David était devant Goliath, это 1 Царство 17:47. C'est le premier livre de Samuel, le chapitre 17, le verset 47. И такие слова написано, это написано Давиде. И узнает весь этот собран, то есть весь народ, который здесь собран, что не мечом и копьем спасет Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши. Et David est en train de déclarer dans ce passage, et toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée ou par la lance que Yahweh sauve, car à Yahweh appartient la guerre, et il vous a livré entre nos mains. Amen. Amen. И таких примеров много можно брать. Et nous pouvons prendre ce genre d'exemple beaucoup. Исход, 14 глава. Le livre de Exode 14 глава, стих 13-14. 14, le verset 13. Написано. Но Моисей сказал народу: не бойтесь, стойте и увидите спасение Господне, которое Он соделает вам ныне. Ибо египтян, которых видите вы ныне, более не увидите вовеки. Господь будет поборот за вас, а вы будете спокойны. Moïse répondit au peuple, n'ayez point de crainte, restez en place et regardez le salut que Yahweh va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les reverrez jamais. Yahweh combattra pour vous et vous, tenez-vous tranquille. Amen. Amen. Итак, Бог будет поборот, Бог будет сражаться за вас. Dieu va combattre pour vous. И в этом первом вопросе, что я хочу, чтобы вы запомнили для себя, Et dans cette première question, qu'est-ce que j'aimerais que nous puissions retenir pour nous-mêmes? что Бог за тебя. Que Dieu est pour toi. Бог за меня. Dieu est pour moi. Бог за нас. Dieu est pour nous.
И это то, что нам нужно запомнить. Et c'est ce que nous devons retenir. И на вопросе, À la question, если Бог за нас, кто против, si Dieu est pour nous, qui est contre? фактически никто не сможет быть против. Никто не может устоять против Бога. En réalité, personne ne peut être contre parce que personne ne peut être contre Dieu. Только если я сам, как вот, только я сам могу быть. C'est seulement moi-même qui peut être contre. Тогда я смогу одержать поражение. En ce moment, je pourrais être vaincu. Но если не так, то мы можем стоять на Слове Божьем, знать, что Бог на нашей стороне. Si ce n'est pas le cas, nous pouvons demeurer sur la parole de Dieu et savoir que Dieu est de notre côté. Второй вопрос. La deuxième question, Стих 33. le verset 33 du Romains 8. Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Qui va accuser les élus de Dieu? Dieu va les justifier. Кто осуждает? Христос умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Et qui le condamnera? Le Christ est mort, bien plus il est ressuscité et il est à la droite de Dieu, il intercède pour nous. Теперь вопрос именно. La question Кто qu'on se pose, будет обвинять избранных Божьих? qui accusera les élus de Dieu? Современный перевод говорит такие слова. Dans la traduction moderne, il est écrit: Кто осмелится выступить против избранного народа Божьего? qui peut essayer d'aller contre le peuple élu par Dieu? Кто, знаете, не то, что кто может, кто осмелится, у кого хватит смелость, если не говорит наглость. Qui peut avoir le courage d'aller contre le peuple élu de Dieu? Интересно. C'est intéressant. И в 34 стих написано, кто осуждает? Dans le verset 34, il est écrit: qui les condamnera? Итак, Et voilà. здесь написано, Ici, кто il est écrit: может обвинять? qui peut les condamner, les accuser? Знаете, обвинение это что-то сильное. L'accusation, c'est quelque chose de grand. Но сразу же, рядом же написано сразу, À côté, il est immédiatement écrit: Бог оправдывает их. Dieu les justifie. Бог оправдывает их. Dieu les justifie. То есть Бог уже дает заранее ответ на все обвинения, которые могут приходить. On voit que Dieu donne déjà la réponse à toutes les accusations qui peuvent être portées contre ses élus. И я понимаю прекрасно, что мы еще на этой земле, Je comprends très bien que nous sommes encore sur cette terre и мы согрешаем, et qu'il arrive que nous péchons, но мы не грешники. mais nous ne sommes pas des pécheurs. Библия говорит, что мы оправданы, La Bible déclare que nous sommes justifiés, но мы согрешаем. mais nous péchons. У нас идентité, наша сущность, Notre identité, мы оправданы. nous sommes justifiés. Мы праведники. Nous sommes justes. Именно это и есть наша сущность. Et c'est ça qui est notre identité. Такой, как детский пример, не знаю, как какой-то глупый пример, ну, как я запишу. Если, допустим, я, получилось так, что ты, в лес оказался, в лесу оказались, и ты там ночевал. Et voilà un exemple enfantin qui m'arrive. Et supposons que vous vous êtes retrouvé dans la forêt et que vous avez passé une nuit là-bas. Ну, это же не говорит о том, что ты, извините меня, тварь, или ты там, кто там живет в лесу? А? Что ты зверь? Ça ne veut pas dire que tu es un animal Ты parce que человек, tu по as dormi. сущности, ты человек. En réalité, dans ta nature, tu es un être humain. Ты человек, то есть сущность твоя не меняется.
Ta nature ne change pas Od того, что ты где-то согрешил. du fait que tu as péché. Но если ты будешь оставаться там, Et si tu vas demeurer et demeurer dans ce péché, у нас есть пример одного царя в Ветхом Завете, потом который превратился фактически в животного. et nous avons un exemple dans l'Ancien Testament de un des rois qui s'est transformé en animal. Итак, Et voilà, обвинение. l'accusation. Поэтому каждый раз, когда мы согрешаем, голос внутри нас говорит: разве теперь ты еще можешь назваться христианином? Et voilà pourquoi chaque fois quand nous péchons, il y a une voix qui s'élève à l'intérieur de nous qui pose la question, est-ce que tu peux encore t'appeler chrétien? Ты настоящий, только не христианин, а настоящий лицемер. Et tu es un chrétien, tu es une mauvaise personne. Ты играешь в христианство. Tu joues au christianisme. У обвинения или же у обвинителя цель одна. L'accusateur a seulement un seul objectif. Это заставить человека думать, что Бог против него. C'est amener la personne à penser que Dieu est contre la personne. То есть заставить тебе не только думать теперь и поверить в то, что теперь Бог, Он, так как ты поступил неправильно, то теперь с этого дня Бог против тебя, Он ходит как, простите, теперь как рыкающий лев, ищет, как бы тебе дать по заслугам, в кавычках. L'accusateur ici est en train de montrer, étant donné que tu as péché, Dieu est maintenant comme un lion qui te recherche comment te faire une punition, mais te donner une punition. Ну, конечно, список не будет полным, если здесь мы обойдемся дьявола, который является обвинителем. Et voilà, et bien entendu, la liste serait incomplète et si nous passons, nous ne citons pas le diable qui est lui l'accusateur. Потому что Библия говорит, что он клеветник братьев. Et parce que la Bible déclare c'est lui l'accusateur des frères. Он день и ночь, он клевещет. Et du matin au soir, il ne fait qu'accuser, parler contre nous. Видите, нас, и сам дьявол даже обвиняет нас. Même lui-même, le diable, il nous accuse. Через своих, в кавычках, служителей также. Au travers, entre parenthèses, de ses serviteurs. Также он может о тебе, о мне нет разницы, распространять клевету. Et il peut parler de toi et de moi, il peut faire passer des mauvaises nouvelles pour toi et pour moi. Хотя, так скажем, клевета не всегда является ложью. Bien sûr que le fait qu'on parle contre toi, ce n'est pas toujours le mensonge. Клевета может быть и правда. Ça peut être également la vérité. Но только она подана таким образом, чтобы опорочить тебя. Et elle est amenée de tête forte pour t'abattre. То есть это может быть правдивая информация, но только подана таким образом, чтобы опорочить. Она становится клеветой, потому что она подается таким образом, чтобы опорочить твою честь и так далее, и так далее. Et ça peut être une information qui est vraie, mais la manière dont elle est donnée, c'est pour qu'elle puisse te salir ta réputation. Итак, кто будет обвинять? Qui va accuser? Бог оправдывает. Dieu justifie. Бог оправдывает. Dieu justifie. И этим ответом апостол Павел приводит нас к сущности Евангелия, к оправданию, что ты оправдан самим Богом. Et au travers de cette question et la réponse, l'apôtre Paul nous amène à la nature même de l'évangile qui dit que tu as été justifié. Бог оправдывает тебя, Он оправдывает нас. Dieu te justifie, Dieu nous justifie. Через искупительную жертву Христа, через искупление, Бог теперь смотрит на тебя, Он смотрит на меня, как на праведного человека. Ce que Jésus a accompli pour nous et Dieu nous regarde au travers de cela comme une personne. Другими словами, Бог En d'autres mots, Dieu, относится к нам, как будто мы не согрешили. il nous regarde ou bien il réagit avec nous comme si on n'a jamais péché. Говорит ли это о том, что теперь мы можем оставаться в том, что мы делаем? Et en parlant de cela, est-ce que ça veut dire que nous allons demeurer dans ce que nous faisons de mal? Нет. Non, Нет. non. Потому что наша сущность, она другая. Parce que notre identité, notre nature est différente. Если я оказался там, то это не моя сущность. Я быстро хочу туда уйти. Si je me suis retrouvé là-bas, ce n'est pas mon identité, ce n'est pas ma nature, je dois quitter là-bas le plus vite possible. Но я могу там оказаться. Mais je peux être là-bas. Но я не должен там жить. Et je ne dois pas vivre là-bas. Я не должен там иметь ПМЖ. Je ne dois pas avoir la résidence là-bas. Нет. Non. Я оказался там, Je me suis retrouvé là-bas. но так как это не моя сущность, Comme ce n'est pas mon identité, я ma себя nature, чувствую некомфортабельным там. je me sens inconfortable là-bas. То
я оттуда ухожу. Donc je dois sortir de là-bas. И как пример, который мы все знаем, как говорят, что взять овцу, да, маленькую, овечку и как маленькая свинья, как свинка, да, и поросенок, простите, свинка. Comme, Овцу, взять овцу и поросенок. comme l'exemple qu'on connaît tous, prendre une brebis et un cochon. Знаете, если будет грязь, Et si il y a la boue, лужа, qu'il y a vraiment de la boue, вот, мы увидим сущность каждого из них. nous allons voir la nature de chacun d'entre eux. Оба туда упадут. Les deux vont tomber dans la boue, Что, как поросенок, да? Что поросенок, que ça soit la brebis, что овечка. que ça soit le cochon. Bon. Теперь, Maintenant, чтобы знать сущность, pour connaître la nature, leur identité, нужно посмотреть на их реакцию, их il действия. faut regarder à leur réaction comment ils vont agir. Будучи там, Étant dans la boue, овечка, la brebis попав туда, qui est tombée là-bas, знаете, ну выскочит. elle va sauter de Но là-bas. она попала туда все-таки. Mais elle est tombée là-bas quand même. Она выскочит. Elle va sortir de là-bas. Elle va faire bé, elle va sortir de là-bas. Не мое. C'est pas pour moi. Но поросенок, Mais le cochon qui est tombé là-bas, слава Богу, о, il va tourner à l'intérieur et va dire gloire à Dieu, c'est pour Как moi, c'est давно mon milieu. искал, это Je t'ai точно, cherché это- pendant longtemps, c'est mon milieu favorable. Но он будет играть, это он, потому что это его сущность. Il va jouer à l'intérieur parce que c'est ça sa nature, son identité. Il va se Поэтому retrouver. вопрос не в том, что они оба туда попали. Вопрос в том, как они тебя потом повели себя. La question n'est pas comment les deux se sont retrouvés là-bas. La question à se poser, comment ils se sont comportés quand ils se sont retrouvés à Итак, l'intérieur. Бог оправдывает. Dieu justifie. Бог оправдывает их. Dieu les justifie. Оправдание. La justification. Оправдание. La justification. Оправдание. La justification. Вопрос. La question. Вопрос. La question. Кто Qui? будет обвинять? Qui va accuser? Вопрос. На самом деле ответ прост. Никто, потому что Бог оправдывает. La réponse à cette question, personne. Parce que Dieu les justifie. Но Mais, фактически en d'autres manières, ответ la réponse, никто, кроме нас самих. personne sauf nous-mêmes. Потому что Бог оправдывает нас. Parce que Dieu nous justifie, Это с Его стороны. et c'est de son côté. Но важно, чтобы мы, осознавая, что Бог оправдал меня, чтобы я поверил в это и не допустил, чтобы обвинения продолжали находиться во мне. Il est important que nous reconnaissions que Dieu nous a justifiés, que nous ne puissions plus donner la possibilité à l'accusateur pour que l'accusation demeure sur nous. Вопрос именно в том, что мы очень часто позволяем, чтобы эти обвинения, они продолжали мучить нас. Et la question est que nous permettons que ces accusations continuent à nous faire du mal, à nous faire du tort. И вместо того, чтобы осознать свою сущность, мы пытаемся что-то делать, чтобы заслужить Божьего какое-то прощение. À la place qu'il faut reconnaître notre identité, nous essayons de faire des choses pour mériter la justification de Dieu. Но написано, что Бог уже оправдывает. Il est écrit que Dieu a déjà justifié. Он оправдывает. Il a déjà justifié. Другими словами, En d'autres с его mots, стороны, когда мы туда попадаем, сущность наша, она не меняется. en d'autres mots, du côté de Dieu, si nous tombons dans le péché, notre identité ne change pas. Потому что мы как овечки, мы сразу выскакиваем. Parce que nous sommes comme ces brebis, nous sautons rapidement de là-bas. Мы не хотим там находиться. Nous ne voulons pas demeurer là-bas. Но внутри нас есть такой элемент, как память. Et à l'intérieur de nous, il y a un élément qu'on appelle la mémoire. Есть память. Il y a la mémoire. Но кроме памяти, À part la mémoire, есть доброжелатели, il y a des bonnes personnes entre guillemets, которые qui veulent помогут тебя всегда
чтобы эта информация оставалась перед глазами. Et qui vont t'aider à ce que cette mauvaise information demeure toujours devant toi. Это может быть в твоем доме, Ça peut être dans ta maison, это может быть на работе. ça peut être au travail. Вы ты что-то делал не то. Это же ты в церковь ходишь, да, это понятно. Ah, toi, tu as fait quelque chose de pas bon. Ah, toi, tu vas à l'église. Ah, ok, je comprends avec toi. И в следующий день приходишь, святой, ты пришел, как там, помнишь, что ты сделал? Et si le lendemain, tu viens au travail, on dit, toi, le saint, là, tu te rappelles de ce que tu as fait hier? То есть, Ça veut dire, есть люди, которые вокруг питаются, все равно тебя заставить тебя оставаться в том же состоянии, напоминая тебе то, что было неправильное. ça veut dire qu'il y a des gens tout autour qui vont essayer de te rappeler toujours de ce que tu as fait de mal pour que tu demeures dans cette situation ou bien dans cet état. Но Бог оправдывает. Mais Dieu justifie. Бог оправдывает. Dieu justifie. Ты оправдан. Tu es justifié. Аминь. Аминь. Ты оправдан. Tu es justifié. Я не говорю, что мы должны делать все, что мы хотим, потому что Бог оправдывает. Je ne dis pas que nous devons faire tout ce que nous voulons parce que Dieu justifie. Мы не будем делать ту вещь, которая Богу неудобна, потому что это не наша натура. И всё. Nous n'allons pas faire des choses que Dieu n'aime pas parce que ce n'est pas notre identité, ce n'est pas Не notre потому что nature. мы боимся, Ce n'est pas parce que nous avons peur, потому что послушности мы уже другие. parce que dans notre identité, nous sommes déjà d'autres personnes. Послушности мы другие. Dans notre identité, nous sommes d'autres personnes. Аминь. Amen. Послушности человек, он другой уже. Dans l'identité, la personne est une autre personne déjà. Поэтому иногда это на работе, могут тебя напоминать, иногда это дома. Parfois, c'est au travail, on peut te rappeler. Parfois, ça peut être à la maison. Может быть, тоже братья и сестры твои в Peut-être Боге. tes frères et des sœurs ont Dieu qui te rappelle ce genre de choses. Они могут тебе напоминать об этом. Ils peuvent te rappeler cela. Вы помните, как его, не Моисей, Иосифа? Vous vous rappelez l'histoire de Joseph? Когда однажды он увидел египтяна, который, как сказать, который, неправильно поступал с евреем, Et quand un jour il a vu un Égyptien qui agissait mal par rapport à un Juif, à un Hébreu, он начал как бы бить еврея, il a commencé à taper l'Hébreu. вернее, Моисей. Моисей заступил. Et Moïse est venu pour le protéger. И написано, что он убил египтянина Il est écrit qu'il a tué l'Égyptien и закопал. et il l'a enterré. Об этом не было известно. Et personne n'est au courant de cela. Кроме братьев, евреев, которые видели, что он спас одного из них. À part les frères hébreux qui avaient vu que Moïse avait sauvé un de leurs. То есть он заступился за одного из них. Et ça dit qu'il est venu pour protéger un de leurs. Время прошло. Le temps est passé. Моисей Moïse продолжал убивать людей? Нет. continuait à tuer les gens? Non. Вы понимаете, то есть было случай, такая ситуация, но она случилась. Vous savez, il y avait une situation et cela est arrivé. Поймите, я не оправдываю убийство, просто показываю принцип. Et comprenez, je ne suis pas en train de justifier les tueurs, je suis juste en train de montrer le principe. И было время, когда теперь два еврея между собой что они поделились. Et il y avait un temps quand deux Hébreux entre eux ne se sont pas partagés quelque chose. И они начали драться. Ils ont commencé à se battre. Уже между собой. Maintenant, entre eux, Там египтянина нет. là-bas, il n'y a pas d'Égyptiens entre Моисей eux. увидел эту Et ситуацию. Moïse a vu cette И он situation. приходит для того, чтобы разнимать их. Il vient pour les séparer. И что он слышит в ответ? Et qu'est-ce qu'il entend en réponse? Не хочет ли ты убить и нас, как ты убил египтянина? Est-ce que tu ne veux pas nous tuer comme tu avais tué l'Égyptien? То есть это братья. Ce sont les frères Кто поставил тебя судьей между нами? qui t'a mis juge sur nous. Ты хочешь и нас убить, потому что мы знаем, что ты убийца. Когда? Потому что мы помним в 1785 году. Tu es un tueur, tu veux nous tuer. Nous nous rappelons que tu avais tué un Égyptien. En 1795,
есть давным-давно. Longtemps, tu avais tué, tu es un tueur. Цель всего. И написано, что Моисей испугался, и он убежал. Il est écrit que Moïse a eu peur et il a fui. Поэтому иногда есть таких братьев и сестры из твоего народа, то есть из народа Божьего, которые смогут даже определенные события, которые произошли с тобой, тебя постоянно приводить перед тобой, чтобы ты чувствовал себя всегда виноватым. Vous savez, parfois, il y a les gens de ton peuple, c'est-à-dire tes frères et tes sœurs, qui peuvent ramener des vieilles situations devant toi pour que toujours tu puisses te sentir que tu es dans le faux. Но я хочу сказать тебе, Бог оправдывает Mais je тебя. veux te dire que Dieu te justifie. И Он уже оправдал тебя. Et il t'a déjà justifié. Амен. Amen. Амен. Amen. Кто сможет осуждать? Qui peut accuser? Бог оправдывает. Dieu justifie. Никто не будет осуждать, Personne ne peut accuser, кроме нас самих. à part nous-mêmes. Каким образом? De quelle façon? Когда наша совесть или наше сердце, Quand notre cœur, la conscience, совесть, conscience, quand notre conscience, или сердце, ou bien notre cœur, или совесть осуждает, ou bien notre conscience est en train de nous faire la leçon. почему это происходит? Pourquoi cela arrive? Снова, потому Une fois de что plus. мы себя не отождествляем с нашей сущностью, что Бог оправдывает, Он уже оправдал, даже сейчас Бог не оправдал уже. Parce que nous ne faisons pas la référence de notre identité avec Dieu qui nous justifie maintenant. Амен. Amen. Бог оправдывает. Dieu justifie. Поэтому пусть даже сердце тебя не осуждает. Que ton cœur, que ta conscience ne te juge pas. Не позволь этому сесть внутри тебя. Ne permets pas que cela puisse s'asseoir à l'intérieur de toi. Но поймите правильно, но если мы что-то делаем неправильно, и брат или сестра, или кто-нибудь, там мама, папа, родственник, подходит и говорит тебе, это неправильно, не говори, кто тебе поставил судьей, ты кто, судья? Да нет. Они дрались между собой, это было неправильно. Поэтому Моисей заметил, что они дерутся между собой. И он был вправе сказать, ребята, вы же из одного народа, что вы деретесь? Voilà pourquoi je ne veux pas non plus dire ici que si tu as mal agi, que ce soit ta conscience, que ce soit ton père, que ce soit un frère et soeur qui vient te voir pour te dire que tu n'as pas bien agi, ne dis pas qui t'a établi juge. Dans le cas de deux Hébreux qui étaient en train de se battre, Moïse a vu qu'ils étaient en conflit entre eux. Il est venu pour faire la paix. C'est en ce moment qu'ils ont dit qui t'a établi juge au-dessus de nous. Поэтому этот стих, это не гарантия, да, или как белый флаг, что, пожалуйста, я буду делать все, что хочу, мне никто ничего не скажет. Это нет. Voilà pourquoi ce passage biblique ne doit pas être comme un drapeau blanc ou bien une garantie que si je fais quelque chose de mal, que personne ne vienne dire non. Если это говорится с целью повесить на себя ярмо, или же повесить на себя клише, то это будет неправильно. Но если в плане изменения, напоминания, то это будет правильно. Et si ce que tu as fait est en train d'être redit pour te mettre le cachet, ce n'est pas une bonne chose. Mais si c'est fait dans le but pour que tu puisses changer, c'est une bonne chose. Поэтому жить в обвинении, Voilà pourquoi vivre dans l'accusation, только ты для себя решаешь жить в обвинении. il n'y a que toi-même qui prends la décision de vivre dans l'accusation. Потому что, знаете, есть как бы, кто обвинитель, а есть прокурор, который говорит, все хорошо, решен, все. Vous savez, il y a celui qui accuse, il y a le procureur qui dit que tout est fini, tout est arrangé, il est Бог justifié. оправдывает. Dieu justifie. Бог оправдывает. Dieu justifie. Бог оправдывает. Dieu justifie. Бог оправдывает. Dieu И justifie. ты оправдан. Et tu es И я justifié. оправдан. Et moi, je suis Поэтому justifié. дыши глубже. Voilà pourquoi tu peux prendre une profonde respiration. Будь свободным. Sois libre. Не ходи в этих предубеждениях. Ne marche pas dans ses convictions. Но запомни, Mais retiens. веди себя в соответствии с твоим слово, которое Identité. сущностью или природой. Agis en conformité avec ta nature et ton identité. Amen. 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 И третий, Et troisièmement, 35 стих. le verset 35. Написано, кто от
отлучить нас от любви Божьей. Il est- Скорбь. Il est écrit, qui nous séparera de l'amour du Christ? Скорбь La или tribulation теснота, ou l'angoisse или гонение, ou la persécution или голод, ou la faim или нагота, ou la nudité или опасность, ou le péril или меч. ou l'épée, Как написано, comme il est écrit, за тебя умерщвляют нас каждый день, считают нас за овец, обреченных на заклание. à cause de toi, tout le jour, nous sommes livrés à la mort et on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Но все это преодолеваем Mais dans toutes ces épreuves, nous sommes силой возлюбившего нас Иисуса Христа. Nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Амен. Amen. Итак, Et voilà. итак, Et voilà. написано здесь. Il est écrit ici. Кто отлучит нас от любви Божьей? Qui nous séparera de l'amour de Dieu? Здесь апостол Павел, он взял те трудности, которые были в то время для того народа. Et ici, l'apôtre Paul a pris les difficultés qui existaient en ce temps pour ce peuple. Ни теснота, ни гонение, ни скорбь, ни то, что меч, который их убивает каждый день. То есть это то, что было в то время актуально. Когда он их писал, это то, что они переживали. Il dit, ni la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou le péril, en ce moment, en ce temps, c'est ce qui faisait mal au peuple de Dieu. Но я бы в наши дни сказал бы даже ни ковид. Et en notre temps, Я бы je добавил, peux ни ajouter, ковид тоже. même pas la Если COVID. бы он жил в наши дни, S'il avait vécu en notre temps, он бы тоже это добавил бы. Потому что Il aurait pu ситуация, которая ajouter. может так же. Тебе заставить думать, что можно уйти от любви Божьей. c'est une situation qui peut te faire penser que tu peux sortir de l'amour de Dieu. В некоторых местах Dans d'autres endroits, слово «не голод» будет уместным сказать. le mot la faim, il sera mieux de dire, Это будет правильно сказать, ну, голод там, в этих местах. ça sera correct de dire là-bas c'est la faim. Но здесь в Канаде, Mais ici au Canada, кто скажет, что голод его может отлучить от Бога? qui va dire ici que la faim peut le faire sortir de l'amour de Dieu? Ну, конечно, есть разные ситуации. Bien sûr qu'il y a différentes Но я беру situations. в общем. Je prends en général. То есть, когда мы читаем Библию, нужно понимать, что иногда некоторые вещи не адресованы к тем, которые в то время, они переживали гонение, да. Сейчас мы здесь. Кто говорит, что меч стоит над его головой? Vous savez, quand nous lisons la Bible, nous devons comprendre la Bible selon le contexte. En ce temps, ils avaient la tribulation. En ce moment, ici au Canada, qui peut dire qu'il y a l'épée qui est au-dessus de sa tête. Но в то же самое время в некоторых частях мира меч прямо стоит над головой верующих. En ce moment même, dans certains points dans le globe terrestre, il y a des gens qui ont l'épée qui est sur leur tête parce qu'ils sont des chrétiens. Вы понимаете, о чем речь? То есть, Vous comprenez de quoi on parle? тут суть в чем? Le fond de la chose est la Апостол suivante. Павел показывает, что есть обстоятельства, внешние обстоятельства, которые влияют, но чтобы ты знал, что ничто не сможет отлучить тебя от любви Божьей. Et l'apôtre Paul est en train de montrer ici qu'il y a des situations externes, des difficultés. Il est en train de montrer que personne, rien de cela ne peut te séparer de l'amour de Dieu. От любви Бога к тебе. De l'amour de Dieu envers toi. Но не от твоей любви к Богу. Pas de ton amour envers Dieu. От любви Бога к тебе у тебя есть гарантия. De l'amour de Dieu vers toi, tu as une garantie. Он говорит ничто. Il dit personne. То есть нету такой ситуации, нету такого, который сможет тебя отлучить от «я люблю тебя», и написано в Библии, «любовью вечно я возлюбил тебя». То есть Бог любит. Dieu nous aime par un amour éternel, comme il écrit dans le passage biblique. Ибо, Павел говорит дальше, 38 стих, «Ибо я уверен, Et l'apôtre Paul dit plus tard dans le verset 38, что я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances,
Ni visata, ni glubina, ni druga kakatvar, ni możesz odluczyć nas od любви Bożej w Chrystusie Jezusie, Gospodzie naszym. Ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu dans le Christ Jésus, notre Seigneur. Amen. Amen. Nici nie może odluczyć od любви Boga k nam. Rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu. De l'amour de Dieu vers nous. No. Mais Любов nasza k Bogu notre amour envers Dieu, это другая ситуация, это мы. c'est une autre situation. C'est nous qui sommes responsables. Поэтому снова ответ. Никто, кроме нас самих. Encore une fois de plus, c'est la réponse. C'est personne, sauf nous-mêmes. И ничто, кроме нашего решения. Rien absolument, sauf notre décision. Другими словами, En d'autres mots, апостол Павел здесь, в этих стихах, l'apôtre Paul, dans ces passages bibliques, он раскрывает нам сердце Бога. il est en train de nous ouvrir le cœur de Dieu. Он раскрывает нам отношение Бога к нам. Il est en train de nous révéler la relation de Dieu vers nous. Первое. Premièrement, Он за тебя, за меня. Поэтому никакой враг не сможет победить тебя. Dieu est pour toi, il est pour moi. Aucun ennemi ne peut te vaincre. Никто, Personne, ничто не сможет тебя отлучить от его любви. rien ne peut te séparer de son amour. И что бы ни произошло, Peu importe ce qui peut если arriver, ты живешь в осознании своей сущности, природы в Боге, то Бог, Он оправдывает тебя. et si tu vis dans la compréhension de ton identité en Dieu, Dieu te dit que lui te justifie. Другими словами, En d'autres mots, Бог за тебя. Dieu est pour toi. Он не против тебя. Il n'est pas contre toi. Он не против меня. Il n'est pas contre moi. Амин. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог за нас. Dieu est pour nous. Поэтому я не знаю, через что ты проходил все это время. Je ne sais pas au travail de quoi tu es passé pendant tout ce temps. Потому что пока не были собраны, мы не виделись и так далее. Знаете, каждый, возможно, боролся в одиночку со своими, я не знаю, трудностями и так далее, и так далее. Pendant que nous n'avons pas eu la possibilité de nous rencontrer en présentiel, chacun de nous se battait avec certaines situations. Я не знаю, с чем, знаете, это цель дьявола, разделить нас, чтобы там больше тебя, ты видишь, ты один, даже тебе даже никто не звонит, видишь, ты никому не нужна, ты никому не нужен. Vous savez, c'est l'objectif du diable, essayer de séparer, de dire, tu vois, tu es seul ici, voilà, personne ne t'appelle, personne ne te soutient. Значит, ты, что за церковь? Ты вообще в этой церкви никому не нужна, ты никому там не нужен. Quelle est cette église? Tu sais, cette église-là, personne n'a besoin de toi, on n'a pas besoin de toi là-bas. Те вопросы, которые у вас возникают, Les questions que vous avez eues, они ко мне тоже возникают, у меня тоже. et moi aussi, j'ai ce genre de questions. Поймите, мы все Comprenez? люди. Nous sommes tous des humains. И вопросы у тебя, потому что мы понимаем, что это работа врага нашего. Et nous comprenons, c'est le travail de notre ennemi. Он хочет тебе сказать, видишь, ты никому не нужен, никто о тебе не думает. Il veut dire que voilà, personne n'a besoin de toi et personne ne pense à toi. А кому-то другому, D'autres personnes, ils ко мне disent, приходят, говорят, видишь, ты тут церковь, ты тут ходишь, молишься, кто тебе пишет, кто тебе звонит? et ils viennent chez moi et disent, toi là, tu pars de l'église, tu pries, tu fais tout, qui t'écrit, qui t'appelle? Кто узнает, как твои дела и так далее? Et qui se pose les questions, comment ça va chez toi? Вот, и дьявол таким образом, он каждого держит. Et le diable, de Fabide. cette façon, il est en train d'attraper chacun d'entre nous séparément dans la colère. Тот обижен, Et celui-là est en colère потому что как бы ему не звонить, он думает, что должен там Валерий должен позвонить, там лидер должен звонить, кто-нибудь, пастор должен позвонить, он мне не звонит и так далее. А, все. Что за церковь такая? Ici, une personne en colère, il dit que Valeur comme leader devant m'appeler, le pasteur doit m'appeler, personne m'appelle. Quel est ce genre d'église? А пастор сидит тоже дома, Et le думает. pasteur est assis à la maison, Ну pense вот и aussi. церковь. Et voilà l'église. Я не пишу, никто мне не пишет. Je n'écris pas et personne ne m'écrit. Не звоню, мне никто не звонит. Je n'appelle pas et personne ne Но m'appelle. когда будет срочно, дозвонятся обязательно. Mais quand ils auront des difficultés, ils vont appeler. Используют меня в своих целях корыстных. Ils m'utilisent pour... Ils m'utilisent dans leur but. Ils m'utilisent dans leur but. И поверьте, дьявол именно так работает. Et le diable, c'est comme ça qu'il travaille. И у него
вернее, иногда получается. Et parfois, il réussit à nous à convaincre. Но послушайте, Mais écoutez, Бог говорит, я с вами, Dieu dit que je suis avec vous. я оправдываю тебя. Je te justifie. Не прими эти мысли, они неправильные. Ne prends pas ces réflexions, elles ne sont pas bonnes. Это не твоя натура. C'est pas ta nature, У c'est тебя pas ton другая identité. натура. Tu as une autre Ты identité. любишь свою церковь. Tu aimes ton église. Ты любишь своих братьев и Tu сестер. aimes tes frères et sœurs. Пастор тебя любит. Le pasteur t'aime. И пастор любит тебя. Et le pasteur t'aime. Все. C'est tout. Мы с вами Avec vous, должны понимать. nous devrons comprendre. Ответ мы сами. La réponse, c'est nous-mêmes. Как мы себя поведем. Comment nous allons agir. Как мы себя поведем. Comment nous allons agir. Бог оправдывает нас. Dieu nous justifie. Бог милует нас. Dieu nous fait grâce. И самое важное, Ce qui est de plus important, апостол Павел говорит, что ничто не отлучит нас от любви Христовой. l'apôtre Paul dit, personne, rien ne peut nous séparer de l'amour du Christ. Ничто. Personne et rien. Никто. Et personne. И постарайся, Et essaie, чтобы и тебя ничто и никто не отлучает от любви твоей к Богу. essaie que personne et aucune situation ne puisse te séparer de ton amour, de toi vers Dieu. Амин. Amen. Мы имеем гарантию, что Его любовь к нам, она есть. Теперь наша часть к Нему. Nous avons la garantie que son amour vers nous, elle demeure. Mais nous devons maintenant faire notre part, notre amour envers Dieu. Давайте просто сейчас помолимся вместе. Et nous allons prier ensemble. Поблагодарим Господа Nous allons remercier le за Seigneur то, что мы любимы Богом. du fait que nous sommes aimés par Dieu, За то, что мы не грешники, мы праведники. du fait que nous ne sommes pas des pécheurs, mais nous sommes des justes, За то, что нас нет обвинителя уже. Бог оправдал нас. du fait qu'il n'y a plus des accusateurs, Dieu nous a justifiés, За то, что Бог на нашей стороне. du fait que Dieu de notre côté. Там нету вопроса, есть ли в смысле, а вдруг. Là-bas, il n'y a pas la question, peut-être, on ne sait jamais. Там написано, так как, Là-bas, il est écrit comme si, étant donné que. étant donné que Бог за вас, Étant donné que Dieu est pour vous, то понятно, что, извините меня, нету противника достойного, кто может стоять перед Богом. on comprend qu'il n'y a pas un accusateur qui peut se mettre entre vous et Dieu. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь, за Твое Слово, Nous te remercions pour ta parole, за Твою любовь к нам, pour ton amour envers nous, за Твое сострадание. pour le fait que tu as compassion vers nous. Господь, Ты за нас. Seigneur, tu es pour nous. Ты на нашей стороне. Tu es de notre côté. Господь, Ты оправдываешь нас. Seigneur, tu nous justifies. Господь, Ты любишь нас. Seigneur, tu nous aimes. И нету ничего такого, Il n'y a absolument rien который могло бы нас отлучить от Твоей qui любви. pourrait nous séparer de ton amour. Нету таких ситуаций, которые могли отлучить нас от той любви, которую Ты возлюбил нас. Il n'y a aucune situation, circonstance qui peut nous séparer de l'amour que tu nous as aimé. Господь Бог, Seigneur Dieu, спасибо Тебе merci за Духа Святого. pour l'Esprit Saint. Спасибо за Духа Святого, Merci pour l'Esprit Saint который ходатайствует за et нас. qui est en train de prier pour nous. Благодарим за Духа Святого, Nous te remercions pour le Saint-Esprit который свидетельствует нашему Духу внутри, et qui donne un témoignage à notre esprit à l'intérieur что Ты наш Отец, что мы Твои дети. que tu es notre Père et nous sommes tes enfants. И мы приняты Тобою. Et nous sommes reçus, reconnus par toi. Мы любимы Тобою. Nous sommes tes bien-aimés. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Помоги нам, Дух Святой, Aide-nous, Esprit Saint, жить в той новой природой, которую мы получили через Иисуса Христа. de vivre dans la nouvelle identité que nous avons trouvée au travers de Jésus-Christ. Это новая природа, которую мы имеем. Мы дети Божьи. C'est la Мы nouvelle праведники. identité. Nous sommes les enfants de Dieu. Nous sommes les justes. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. И мы
победители. Et nous sommes des vainqueurs. Возможно, раньше мы проигрывали, но теперь во Христе мы победители. И не просто мы больше, чем победители. Peut-être dans le passé, nous étions des vaincus, mais en Jésus-Christ, nous sommes plus que des vainqueurs. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим тебя. Nous te remercions. Господь, я благословляю Твою церковь. Seigneur, je bénis ton Église. Благословляю каждого человека Божий, кто смог сегодня прийти быть на Je этом месте. bénis chacun qui a pu être ici en И ce также те, endroit. которые, Боже, не смогли быть сегодня на этом Et месте. ceux qui n'ont pas pu être aujourd'hui en présentiel. Господь, я молюсь, Seigneur, je prie чтобы дьявол никого не уловил que le diable ne puisse attraper personne в самоосуждениях, dans le fait qu'ils vont se poser des questions eux-mêmes. в обвинениях самих себя, Essayant de s'accuser eux-mêmes в обвинениях других. ou accuser les autres. Господь, тот же, который оправдывает меня, он тот же самый Бог, который оправдывает другого человека. Celui qui me justifie, c'est le même Dieu qui justifie aussi l'autre personne. И если я верю, что Бог, ты оправдываешь меня, значит, ты также оправдываешь, значит, тех, которых я думал, что они меня плохо сделали. Et si jamais je crois que toi tu me justifies, tu es le même Dieu qui justifie également celui que je pense qu'il a mal agi envers. Значит, барьер не может быть между мной и моими братьями или сестрами. Ça veut dire qu'il ne peut pas avoir de barrière entre moi et mes frères et mes sœurs. Потому что и они также оправданы. Et moi je suis justifié, et eux également ils sont justifiés. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем имя Твое. Bénissons ton nom. Благословляем, Боже, те, которые смотрели онлайн. Bénis ceux qui ont regardé en ligne. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Святые. Les saints. Бог оправдывает нас. Dieu nous justifie. Если Бог, Si Dieu, ты веришь в это, tu crois en cela, оправдывает тебя, te justifie, Он оправдал тебя, il t'a justifié, значит, ça veut dire и знай, et que tu dois что connaître тот же самый Бог que le même Dieu оправдывает justifie и оправдал et a justifié другого человека, l'autre personne который ты, возможно, думаешь, что есть проблемы. que tu penses certainement qu'il y a un problème. Если ты оправдан, Si tu as été justifié, тогда не превращайся в обвинителя. voilà pourquoi ne te retourne pas que tu deviens l'accusateur. Если ты здесь оправдан, Et si tu es ici, tu as été не justifié, превращайся в обвинителя. ne tourne pas que tu deviens maintenant l'accusateur. Оставайтесь оправданными Богом. Demeure justifié par Dieu. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.